Вот у щетки от электродрели отломился провод. Сейчас попробуем его припаять. И теперь берем другой провод, также его попробуем облудить. Что-то не появится. Попробуем фрез для пайки алюминия. Вот он, фрез для пайки алюминия. Где тут у нас кусок провода? Во. Уже лучше. Вот. И теперь вот эту вот щетку надо спаять вот с этой фигней. Вот. Так. А теперь всю эту пайку
Попробуем намотать на какой-нибудь гвоздик тонкий. Толстые все попадаются, надо потоньше. Нужно в диаметр хрен найдешь. Вот вот. Вот. Сверло как раз на сверло будем наматывать. Ну вот. Так ее намотать. Так, чтобы все это было видно. Ну, как-то так. И теперь на него вот какая пружина лучше. Вот это, наверное. Такая пружинка. Видна? Видна. Вот эту пружинку надеваем на провод. Опять он не надевается, что нихуя. Отрежем нахрен и снимем. И как-то это вот так вот сюда надевается. Так, такая хреначень получилась. Она вот сюда вот так должна вставляться.
Вот такая вот штука получилась.